можете представить себе, что это вы сидите у камина и смотрите на огонь. На огонь можно смотреть бесконечно. Огонь как целительная стихия. На него можно смотреть бесконечно, и в душе сгорает все плохое. И чем дольше смотришь, тем больше душа очищается. Все беспокойство уходит, растворяется, приходит радость, легкость, и человек успокаивается и наполняется своим теплом. Горит камин, уютно и светло, покоем обволакивая душу, и хочется укутаться в тепло, глядеть в огонь и треск поленьев слушать. Для выполнения упражнений вам надо выбрать и принять удобную для вас позу. Поза кучера дрожек. Сидя на чем вам удобней, разведите колени под углом приблизительно 45 градусов. Предплечья опираются на бедра. Корпус, опирающийся на руки, слегка наклонен вперед. Голова свободно опущена. Эта поза одновременно и устойчива, и расслаблена. В ней можно дремать, и вместе с тем она не позволит глубоко уснуть. Поза сидя в кресле или диване с высокой спинкой. Откинуться на спинку кресла или дивана, опираясь устойчиво расслабленной спиной и головой на спинку. Руки на подлокотниках или свободно располагаются вдоль тела. Ноги устойчиво стоят на полу. Поза лежа на спине, с небольшой подушкой под головой, чтобы не напрягалась шея. Руки располагаются вдоль тела, ладонями вниз. Вы уже приняли удобную для вас позу. Теперь закройте глаза. Вы уже спокойны и расслаблены. Начинайте вместе со мной произносить все слова упражнения. Вы будете доверять своим словам и постарайтесь, чтобы эти слова и фразы становились реальными вашими ощущениями. Я наслаждаюсь покоем. Я успокаиваюсь. Я расслабляюсь. Я чувствую себя спокойно и легко. Мое тело расслабляется. С каждым выдохом мое тело все больше расслабляется. Я спокоен. Я расслаблен. Мне спокойно, легко и приятно. С каждым выдохом мне все спокойней, легче и приятней. Я отдыхаю. Мне хорошо. Мое лицо расслабляется, разглаживается кожа лба, расслабляются уголки глаз, замирает движение век. Мой лоб расслабляется. Лоб полностью расслаблен.
Мой нос расслабляется. Нос полностью расслаблен. Расслабляются щеки, губы, рот. Щеки полностью расслаблены. Мышцы рта расслабляются. Язык вялый и большой, тяжелеет и спокойно лежит. Нижняя челюсть вяло опускается. Мое лицо полностью расслаблено. Выражение лица умиротворенное. Все мускулы вялые. Слегка приятно улыбаюсь себе. Мое лицо безмятежного человека. Я отдыхаю. Мне хорошо. Свое внимание я направляю на грудь. Я отпускаю плечи, ощущаю тяжесть плечей и отпускаю их. Плечи расслабляются. Я расслабляю заднюю часть шеи. Мои плечи и шея расслаблены. Мое дыхание ровное и спокойное. Я дышу свободно и легко. Воздух приятно наполняет мои легкие. Я дышу полной грудью. Ушли все неприятные мысли и ощущения. Я спокоен и уверен в себе. Мое сердце бьется ровно и спокойно. Сосуды расширяются и разгоняют кровь. С каждым выдохом тело становится легче. Я спокоен. Я расслабляюсь. Я чувствую себя спокойно и легко. Мое тело расслабляется. С каждым вдохом мое тело все больше и больше расслабляется. Я расслаблен. Я спокоен. Мне спокойно, легко и приятно. С каждым выдохом мне спокойнее, легче и приятнее. Я отдыхаю. Мне хорошо. Мое внимание на правой руке. Расслабляются пальцы правой руки. Каждый палец руки расслаблен. Расслабляется правая ладонь. Расслабляется правое предплечье.
Расслабляется правое плечо. Расслабляется вся правая рука. Моя правая рука полностью расслаблена. Мое внимание на левой руке. Расслабляются пальцы левой руки. Каждый палец руки расслаблен. Расслабляется левая кисть. Расслабляется левое предплечье. Расслабляется левое плечо. Расслабляется вся левая рука. Моя левая рука полностью расслаблена и теплая. Мои обе руки полностью расслаблены. Сосуды расширяются, и тепло разливается по моим рукам. Мне спокойно, легко и приятно. С каждым выдохом мне спокойнее, легче и приятнее. Я отдыхаю. Мне хорошо. Мое внимание переходит на правую ногу. Моя правая нога расслабляется. Я расслабляю правую стопу. Расслабляю правую голень. Расслабляю колено. Расслабляю правое бедро. Моя правая нога полностью расслаблена. Нога расслаблена и приятно тяжелая. Я чувствую тепло во всем теле. Мое внимание на левой ноге. Расслабляю левую стопу. Расслабляю левую голень. Расслабляю колено. Расслабляю левое бедро. Левая нога полностью расслаблена и теплая. Я полностью спокоен. Мое тело наливается тяжестью. Приятное тепло наполняет мои ноги. Мои руки и ноги становятся теплыми. Приятное тепло растекается по коже. Нежное тепло согревает мою грудь. Я чувствую, как мое тело становится приятно теплым. Мои ноги налиты приятной тяжестью и теплом. Моя правая рука теплая. Моя левая рука теплая. Обе мои руки теплые. Мои руки теплые. Моя правая нога теплая. Моя левая нога теплая. Мои ноги теплые.
Я чувствую тепло во всем теле. Мои ноги налились приятной тяжестью и теплом. Моя правая рука теплая. Моя левая рука теплая. Мои руки теплые. Моя правая нога теплая. Моя левая нога теплая. Обе мои ноги теплые. Я чувствую тепло во всем своем теле. Мне хорошо. Я чувствую себя легко и свободно. Я совершенно спокоен. Мое сердце бьется ровно и спокойно. Мое дыхание медленное, ровное и спокойное. Мой лоб приятно прохладен. Я весь расслабляюсь. Я чувствую покой. Тело мое расслаблено и вяло. Я весь расслабляюсь. Я чувствую покой. Мое тело расслаблено и вяло. Я чувствую приятное тепло во всем теле. Я легко и приятно отдыхаю. Я прекрасно себя чувствую. Мое дыхание спокойное, ровное, ритмичное. Я полностью спокоен и расслаблен. Я расслабляю мышцы таза. Расслабляются мышцы спины. Расслабляются мышцы живота. Мой живот становится мягким, вялым, расслабленным. Спина расслабляется. Расслабляется моя спина. Все мышцы спины расслаблены. Мое туловище все расслаблено. Все мышцы тела вялые и расслабленные. Мое тело полностью расслабленное и теплое. Мое тело наливается приятным теплом и тяжестью. Чувство приятного покоя охватывает меня. Это тот покой, который мне нравится дома, на природе, на отдыхе. Волна расслабления окутывает все мое тело. Я чувствую легкость и невесомость. Приятное чувство легкости и свободы полнее и полнее наливает мое тело. Мое тело совершенно свободно и невесомо. Мне хорошо. Я чувствую себя легко и свободно. Я совершенно спокоен. Мое сердце бьется ровно и спокойно. Все мое тело теплое. Я дышу ровно и спокойно. Я представляю, как магнитное поле Земли насыщает мое тело энергией. Каждая клеточка тела заряжается энергией и здоровьем. Природа лучший лекарь.
лекарь, который наполняет меня силой и здоровьем. Все мое теплое, расслабленное тело впитывает энергию. Каждая клеточка тела набирается энергией и здоровьем. Я наслаждаюсь комфортом. Я глубже и глубже погружаюсь в это удивительное состояние. Я ощущаю духовный полет. Мое дыхание спокойное и ровное. Я дышу легко и свободно. Я дышу полной грудью, легко и свободно. Мои легкие сердце радуются жизни. Я дышу полной грудью. Я снова у камина, слышу шум огня и ощущение тепла. Как хорошо я отдохнул и набрался сил. Я улыбаюсь себе и открываю глаза. Медленно сжимаете кулаки, чувствуя силу в руках и пальцах. Подтягиваете на себя стопы ног, напрягая их и чувствуя силу в ногах. Спину прогибаете назад. Теперь ощущаете одновременно силу во всем теле, тепло как одно целое. Дышится легко и свободно. Настроение бодрое и жизнерадостное. Хочется встать и двигаться. Упражнения окончились. До свидания. До новых занятий.